Давай поговорим. Не взял корма. Другой раз. Я запомню, где ты сидишь. Здесь с видом на море. А мне туда. Да. Здесь вместо экскурсий по каким-то известным крымским местам можно просто пройти по Симеизу, по этим улочкам. Ни одного фонаря. Только с фонариком, наверное, можно здесь пройти. Да, интересно. Ну вот уже почти на кольце вот мечеть. Семейская. А мне туда.